Привычка так сидеть? Значит, этот комплекс для тебя. Упражнение F. Приподнимаем локти. Приподнимаем руки буквой P и L. Разгибаем спину дугой вверх и затем разгибаем спину дугой вниз. Ну и в завершении движение подбородком вперед и назад по одной линии. Если понравился ролик, ставь лайк и подписывайся на новые упражнения.